Всем привет, ребята! Вы на канале Томми Ди. И под прошлым видео вы набрали 8 лайков. И я, как и обещала, снимаю для вас видео, как приготовить кекс в микроволновке. Погнали! Для начала ложим 4 столовых ложек муки. Я ее уже в кисайку положила. И ложим. Дальше нам понадобится, вот, я не знаю, видно, не видно, вот. Дальше нам понадобится 4 столовых ложек сахара. Так, 4 столовых, 3 и самый последний, 4. Так, ненужные мы убираем сюда. И дальше нам понадобится 1 яйцо. Вот, яичко, как бы просто. Яйцо сырое. Еще нам понадобится 3 столовых ложек муки. Ой, молока. Совсем запуталась. 3 столовых ложек молока. Ой. Много солила, ладно. 3 столовых. Так. Положили, и нам понадобится 25 грамм сливочного масла, или оливкового масла. Я буду это на глаз делать. Примерно 3 столовых ложек. Да, примерно 3 столовых ложек нам понадобится оливкового масла. Так. И самый последний ингредиент — это, конечно же, какао. Его нам понадобится 2 столовых ложек. У меня обычный несколько, правда, у меня его мало. Надеюсь, для какао хватит. Для кекса хватит. Сегодня я что-то все путаю. Вот, 1 столовая ложка. Мне кажется, я всю высыпала. Это тоже мало осталось. Высыпала. И все. Мне кажется, я все там начала. Все, да. Как всегда, у меня бардак. И теперь нужно их нужно теперь взбивать. Но для начала я поведу наряды. Для начала я должна тут убраться. Перемешаем. Теперь ложим микроволновку на 3 минуты. Это не такой красивый, но зато очень вкусный. Всем пока, кому понравилось это видео, ставьте мне лайки и подписывайтесь на мой канал.